Типы пассажиров в самолете. Дорогие пассажиры, добро пожаловать на борт нашего самолета. Приятного вам полета. Мама, а когда приземлимся? Скоро. А когда? Скоро. Привет, мои любимые подписчики. Я в самолете. Жду лайки. Давай побыстрее, а то у меня уже роды начнутся. Давайте уже скорее приземлимся. Я что, зря свою пенсию плачу, а? Кто-нибудь, мне как-то не нравится. Ко мне кто-то лезет. Yes, новый уровень. Likey